и вселять любовь. Нести с собой мир, добро, мудрость. Женщина — символ любви и мира на земле. Все женщины земли не хотят войны и насилия, мечтают о мире. Сегодня мы поздравляем вас, наши родные, от имени тех, кто сейчас на боевом посту. От имени тех солдат и офицеров, которые сегодня благодаря своему мужеству, выдержке, железным нервом и нереальной любви к родине сохраняют такой хрупкий мир в нашей стране. Спасибо мамам, воспитавших таких сыновей. Мы хотим пожелать вам всегда гордиться своими мужчинами и пусть вам никогда не доведется провожать своих мужчин на войну. И праздничный концерт в вашу честь продолжает офицер запаса Вооруженных сил Украины Олег Василков. Встречайте! Вспрыгнется или на искры Скажи, кто-то, что життя Да, життя прекрасно i